Температура минус 5 градусов. Собрал лодку. Машину закрыл. Пора выезжать. Водоем выглядит по-осеннему. Вся листва уже опала. Камыш желтый. Вода ледяная. Все как по фэншую. На днях снег выпал. Здесь еще видны остатки. Холоднее гораздо. И растаяло. Ну, наш Прохор закудахтал, набулькал. С выдернутым подсосом только довелся. Ну, еще холодно. Куда деваться? С подсосом. Сейчас его прогреем немножко. И можно будет ехать тихонечку. Пусть буквально километра 2-2,5. И он сказал: поехали. Все, приехал я на место. Тишина, гладь такая спокойная. Даже мотор заранее приглушил, на веслах заходил в свое любимое озеро. Не испугать здесь никого. Говорю шепотом. Пока заезжал, видел, что круги большие на воде расходятся. Тут буффало заходит. Очень крупный. Конечно же, щука держится. Но сейчас посмотрим, как она себя проявит, потому что тут бывает два варианта. Либо она очень рано с утра ловится, либо начинает часам к 11, к 12, когда вода немножко подогреется. Сейчас сделаем пару пробных забросов с медленной проводкой. Посмотрим, как она себя покажет. Все, есть. Есть щука. Есть щука. Попалась. Вот такое дело. Такая вот щукенция. У нас еще одна такая клиентка попалась, шнуркообразная, с такими дамами или товарищами. Мы поступаем всегда одинаково. Оп, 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 оп. Стоять бояться. Стоять бояться. Ага. Все, иди. Растай.
Еще один кандидат. Щучьи депутаты попался. Кандидат в щучьи депутаты. Какая уже прям матерая крокодила. Есть контакт. И есть контакт. Щучий контакт есть. Так, третий номер. Третий номер в нашей щучьей программе. Перецепил воблер поглубже. Уровень воды подняли. И тот воблер не все плоскости прощупывает. Вот с 4-го заброса на воблер чуть большим заглублением. Вот такая вот барракудина. Ну ладно, немножко прервемся. Время попить кофейку с кексиком. Так вот его. Согреться. Ох, как щука буянит. Сейчас катер проехал в том месте, где тина. Шорох такой сильный пошел. Я не сразу понял, в чем дело. А там, оказывается, лед стоит. Стоит лед. То есть замерзшая корка. И волной стала поднимать. Такой хруст. Сильнейший хруст. Такой у нас еще воблер напал на наш воблер. Так, спокойствие, только спокойствие. Есть номер 4. Время 12 часов. Наш улов 4 щуки. 5-й так и не попалась. Ну, в принципе, неплохо. Я думаю, на сегодняшний день достаточно. Прохор приветливо затарахтел. Отогрелся на солнышке. Утром трудно заводился, холодно было. Сейчас с первого раза. Все нормально. Прогреем тоже немножко его. В принципе, можно ехать. Все, сезон выездов на лодке можно считать законченным. Неплохая завершающая рыбалка. Лодку и мотор сегодня отвезу в тепло. Теперь уже до весны.